Всем привет! Сегодня мы будем заниматься автомобилем. Пробег автомобиля около 5000, но есть какой-то неприятный стук в задней двери. То есть изначально он был такой приглушенный, тихий, то теперь он на кочках при закрывании и открывании двери он стал очень сильный. И, соответственно, нужно разобраться, что это за посторонний шум, и устранить причину этого шума. У меня изначально были подозрения, что когда я устанавливал магнитолу, подключал камеру, где-то что-то я, возможно, не закрепил, но это исключено. Я посмотрел видео, посмотрел фотографии, как я все это закреплял, и в принципе там все хорошо. Но мы сейчас, конечно же, это проверим и попытаемся устранить. Сейчас я вам продемонстрирую этот звук. То есть открываем багажник и потрясем его. То есть явно слышно, что где-то что-то болтается, и, соответственно, нужно залезть под накладку в пятой двери. Приступаем. Когда мы открыли крышку багажника и немного потрясли дверь, то отчетливо слышно, что шум где-то идет вот с этой части. То есть там реально что-то лежит или что-то отвалилось. Поэтому сейчас снимать и разбирать всю обшивку я не буду. Я сниму только вот эти вот накладки, которые позволяют добраться до лампочек, и посмотрю, что там. Накладка, в принципе, снимается легко. У кого есть ногти, могут снять ее и ногтем. То есть проводка, сам фонарик здесь закреплены. Пошаримся там. А вот и источник этого шума. Он стучит даже не по обивке, он стучит по усилителю и наружной стенке металла самой двери. Нащупать-то я его нащупал. А вот как это теперь все выдернуть? Там что-то явно застряло. Квадратное. Прямоугольное. А это запасной фонарик, только без лампочки. То есть корпус фонарика подсветки номерного знака. У меня эти фонарики стоят на месте. Но откуда там появился вот этот вот лишний корпус, я не знаю. И причем он с такими же следами вот от приклеивания. Загадка. То есть это явно не на заводе туда попало. Скорее всего, это попало, когда где изначально официальный дилер ставил магнитолу и камеру, а потом они ее убирали. И вот, возможно, в этот момент, когда они ставили или когда они убирали, туда и попал этот фонарик. Они не заметили или положили его туда специально, чтобы он вот так вот во время поездок стучал и действовал всем на нервы. Ну, теперь, как мы можем убедиться, никакого стука нету. То есть все тихо, все спокойно. То есть шумел вот этот фонарик. Вот такое вот сегодня небольшое видео по ремонту, скорее даже не по ремонту, а по устранению шума и вытаскиванию случайной детали, которая попала туда, куда не должна была попасть. А на этом у меня все. Не забывайте про мой инстаграм. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Не забывайте про колокольчик. Всем удачи, всем пока.